Всем хай, вы на канале Ленфлей, и сегодня... Чё у меня с голосом? Всем хай, вы на канале Ленфлей, и сегодня я буду играть Mortal Mystery 2, но если я умираю, то будет меняться голосовой эффект. Если вы монтировали или монтируете в Капкуте, то вы, наверное, знаете, что там можно менять там голосовой эффект какой-то, и я как раз это иногда в видео использую. Ну, надеюсь, вы поняли суть видео, потому что я не знаю, как еще объяснить, да, я плохо объясняю. Ну и давайте начинать. Ой-ой-ой, ё-моё. Давайте попробуем пройти через стенку, и... Ну, я не уверена, что у меня получится, но я очень надеюсь, как бы... Да ну, пожалуйста. Ну, для видео надо, пожалуйста. Ну, понятно. Ой. Ну, ладно. Не сильно и хотелось. Итак, я стала Мардер. Давайте сейчас попробуем выиграть. Надеюсь, что я выиграю. Угу, вон там девочка бежит. Девочка, ну давай, помирай уже. Ну, наконец-то. Вот еще одна девочка. Давай, как бы, что это такое? Вот еще человечек, давай-ка, помирай. Угу. Давайте посмотрим через рентген, где еще люди. Ага, там два человека, и там бекончик. Давайте пойдем в бекончик, потому что она, возможно, может подобрать пистолет. Вот она. Давай. Итак, идем теперь за теми людьми, которые в коробках сидят, как я поняла. Вон девочка. Девочка, давай. Давай. Что ты заскакала? Ну, ты думаешь, я тебя не прибью? Ой, а где этот робот? Я же его тоже видела. Ну ладно, все, это победа. Ребята, кстати, куда делся актив на ютубе? Я просто не понимаю. Я снимаю видео, раньше они набирали по 800 просмотров легко. Ну, по 500 точно. Но сейчас видео набирают 50 просмотров. Как бы у меня не было компьютера, поэтому как бы я не могла снимать видео. И актив куда-то ушел. Куда он ушел, я не знаю. Давайте его возвращать. Этот чел стал мардером. Так, девочка, ты шериф, я так понимаю, давай. Она в стенке стреляет. Жесткое ПВП. Да ну куда ты меня за КМ-то бьешь? Так, у меня поменялся голос. Я не знаю на какой, честно, но надеюсь, на нормальный. Я стала иноцентом, надеюсь, меня сейчас тоже не прибьют, потому что как бы помирать в каждом раунде это плохо. Кстати, я сейчас стала играть больше в Тавр, поэтому видео с Тавром я тоже сделаю. Там, кстати, девочка Мардер, поэтому... Кто там шериф, я не знаю. Понятно. Это вот этот чел. Он не может попасть в девочку. Конечно, это прям вообще про с 600 левелом. Ладно. Итак, ребята, я стала опять мардером. Кстати, голос у меня не поменялся, потому что я не умерла. Так, кстати, если у меня выйдет время, то я не меняю голос. Как это другое. Как в них попасть? Так, девочку мы прибили. Так, вот там еще есть девочка, которую мы тоже сейчас прибьем. А что у меня не кидается нож? Ой, все, это так было быстро. Ну ладно, это победа. Ой, понятно. Я опять стала шерифом. Ну вообще везучая какая-то сегодня. Девочка, нет, пока. Она реально мардер. Я не попала. Попасть. Что за бред-то? Мальчик, ты вот прям идешь около девочки. Ура! Я опять стала шерифом. Свою музыку, пожалуйста, включайте где-нибудь в другом месте. Не у меня видео. Я не могу... Я сейчас в эту девочку не попаду никогда, да? Ребята, я не знаю, в какой раз я уже становлюсь шерифом подряд. Если... Ну вот я сейчас, по сути, должна умереть. Потому что несколько раундов подряд за шерифа я не могу выигрывать. Как бы это, тем более, вот он мардер. Ой. Итак, ребят, я стала шерифом. Это, ой, спасибо. Тут у нас шерифа прибили, поэтому как бы да, забираем пистолет. И нужно как-то в нее попасть. Ну вот 100% сейчас умру, да? Ага, понятно. Да ну ё-моё, я опять не попала. Так, она куда-то уже ушлепала. Да блин. Я не могу попасть. Да ну что за бред-то? Не хочу. Я стала шерифом и не заметил. 2000 years later.
Ну, наконец-то, боже. Ко мне какой-то чел прикопался, чтобы я ему сказала свой канал. Идите нафиг, чтобы потом в комментариях увидеть хейт, конечно, сейчас побежала говорить им, как мой канал называется. Ой, ну, кстати, я выиграла. Я думаю, что, ну ладно. Я не, ну блин, ну ладно, просто я, если не скажу походу, от меня не отстанут. Это просто трэш. Ладно, окей, давайте скажем. И для меня. Ну, спасибо. Какой-то недопиар. Итак, ребята, я тут стою в АФК, и я не знала, что я стала мартером. Как бы, да, вот такая вот я. Ё-моё, где еще кто-нибудь? Ой, еще один мальчик. Ой, а как я ее прибил? Ой, я думала, там человек стоит. Так, там никого. Да. Ага, вон еще девочка. И вон все, там кто там. И все, это победа, ура! Итак, ребята, я стала инноцентом. Теперь весь этот сервер знает, что я снимаю видео. Спасибо! Короче, я стала инноцентом. Я сейчас не знаю, какой у меня голос. Я на монтаже потом как-нибудь намонтирую. Ой. Ну ладно, это победа, ура! Ага, вот эта девочка, собственно, фиолетовая мардер. Где шарик? Ладно. Ой, нет, пока, давай. Вот вообще этот. Ой. А куда я прыгнула? Зачем я прыгнула туда? Кошка, ты видела вообще? Кошка спит вообще, как обычно. Ну а на этом я буду заканчивать мой видеоролик. Напишите в комментариях, какой голос вам понравился больше всего. Ну, всем спасибо за просмотр, всем хорошего настроения, всем пока-пока.